Как у нашего Мирона? На носу сидит ворона. А на дереве ерши? Строит гнезда из лапши. Сел баран на пароход и поехал в огород. В огороде-то на грядке вырастают шоколадки. А у наших у ворот чудо-дерево растет. Чудо, чудо, чудо расчудесное. Ни листочки на нем, ни цветочки на нем, а чулки да башмаки. Словно яблоки. Мама по саду пойдет, мама с дерева сорвет. Туфельки, сапожки и новые колошки. Папа по саду пойдет, папа с дерева сорвет. Маше, Гамаши, Зинке, ботинки, Нинке. чулки. А для Мурочки? А для Мурочки такие крохотные, голубые, вязаные башмачки. И с помпончиками. Вот какое дерево, чудесное дерево! Эй вы, ребятки, голые пятки, рваные сапожки, драные колошки. Кому нужны сапоги, к чудо-дереву беги. Лапти созрели, валенки поспели. Что же вы зеваете, их не обрываете? Рвите их, убогие, рвите босоногие. Не придется вам опять по морозу щеголять дырками, заплатками, голенькими пятками. А что сделала Мура, когда ей прочли сказку «Чудо-дерево»? Мура туфельку снимала, в огороде закопала. Расти, туфелька моя, расти маленькая. Уж как туфельку мою я водичкою полью, и вырастет дерево, чудесное дерево. Будут босоножки к чудо-дереву скакать, и румяные сапожки с чудо-дерева срывать, приговаривать: ай да Мурочка, ай да умница!